Я гражданин Украины, проживающий в село Михайловка Маринского района. В период 2014 года, в период с июля месяц по август месяц, по просьбе своего знакомого Владимира, который помогал ДНР, который помогал ДНР, Просил, чтобы я передавал ему информацию о передвижении техники, через силоновую Михайлову, украинской техники, типа танки, БМП, там, БТР и так далее. В сторону славного. Потом через некий, некий промежуток времени, это сентябрь месяц 2014 года, он мне дал номер телефона некой Аллы, чтобы, если что, я связывался с ней напрямую. После того, как получился обстрел 28 октября 2014 года, я, когда мы заскочили в погреб, я вспомнил этот номер телефона, начал набирать ей и говорить, куда вы стреляете. Она мне сказала, что мы уже не стреляем. После этого обстрел прекратился. Так как, да, совершал я огромную ошибку, огромную ошибку своими действиями. Будем говорить, я ее полностью осознаю. И те, кто тоже, на чьих, нет, на чьих руках нет крови, кто может чем-то заблуждался, может, допустим, там какие-то идейные соображения, вы одумайтесь и вспомните, что, допустим, кто-то на этом деньги зарабатывает, а вы а народ обыкновенно страдает. Если что, приходите, пожалуйста, в органы, в органы, в органы власти, внутренние органы и так далее. И можете, если вы осознали свою ошибку, придите добровольно, скажите так и так. Я ошибся. Я, грубо, я сильно глубоко заблуждался. И живите своей нормальной жизнью.